Hello, Ajit. Добрый день, Аджит. Добрый день, доброе утро, Роман. Мы проведем плановую беседу и поговорим о самом, пожалуй, распространенном последствии этого заболевания. Не будем называть его. Итак, поговорим о кашле. Начнем со случая, который поступил в нашу группу. Вот что нам написали. У человека периодический кашель спазматического характера. На пике приступа может наступить потеря сознания. Был эпизод, когда после такого приступа наступила потеря сознания, человек упал и не знал, сколько времени он провел в бессознательном состоянии. Он находился дома один. Конвульсии бывают очень редко, а потеря сознания наступает только после приступа кашля, при потере способности дышать. Сосуды головы в норме, в анамнезе имеются аллергия, ринит. Кашель появляется на фоне простуды, но не исключается и возможность его появления при аллергических проявлениях. Что вы, Аджит, предлагаете в такой ситуации? Как будем лечить кашель с потерей сознания? Первое, что нужно четко видеть в данном случае, это связь между кашлем, который проявляется как спазм, и мозгом. То есть проявление легкие, дыхательная система, мозг. Эта ось очень важна при выборе препарата. Возьмем первое лекарство, о котором нужно подумать при потере сознания и сильном интенсивном спазматическом кашле. Купрум металликум. Это первый гомеопатический препарат, который должен прийти на ум. Интересно, что у Богера в синаптическом ключе написано о купруме: нехватка кислорода, гипоксия. В случае купрум металликум гипоксия очень важна. Потеря сознания как физиологическое явление связана с кислородом. При его нехватке наступает гипоксия мозга, и мы имеем кислородное голодание и потерю сознания. Состояние купрум металликум. Второй препарат, о котором следует вспомнить сразу же. Простите, Аджит, я помню, у вас был случай ребенка с острой дыхательной недостаточностью. При этом ребенок все время хотел быть рядом с мамой. Вы выбрали рубрику «Держится за мать», и там мы увидели купрум в третьей степени. То есть еще один момент. Удерживается за мать, цепляние, похоже на спазм, желание быть с ней, плюс спазм в дыхательной системе. У купрума есть интересные сопутствующие симптомы страха. Это лекарство, у которого есть страх, но в то же время он считает себя великим человеком, восхищается собой. В оригинальном прувинге звучало: «Я генерал действующей армии, я большой человек». То есть проблема стоит так: я очень важный человек, у меня армия, идет сражение, война, появляются страхи, но мне нужно остаться на поле боя и сражаться. И я буду это делать. Это купрум металликум.
Идентичная ситуация возникает и в повседневной жизни. Если пациент видит жизнь как войну, как Гепарсульф имеет такую тему, группа препаратов Ферум также «Я на войне, я должен сражаться» и далее воевать с людьми. Я нахожусь на передовой, я вижу мертвые тела и кровь вокруг меня. Таков Ферум. Знаменательно, что в начале нашей беседы мы говорили о бомбах и взрывах, о теме войны, и здесь выходит на первый план Купрум, Ферум, Гепар, Аконит, Арсеникум, Альбум. И это не случайно, что у нас есть рубрика «Цепляющийся, удерживающий» в Купруме, когда все вокруг нестабильно. Роман «Проблема меди» в целом состоит в дрожании. Я хочу схватиться за что-либо, но из-за излишка движений, тяжелых, преувеличенных, я не могу ухватиться. Человек очень сосредоточен. Он активен, энергичен. Он хочет применить свою энергию в жизни, но не может ее контролировать эффективно. Я не могу ухватиться из-за переизбытка движений. Это Купрум Металликум. На самом деле настоящий генерал должен хорошо двигаться, четко, точно. Генерал армии, да. А здесь генерал с хаотичными движениями. У него и подчиненные будут хаотично двигаться. Хаотичное перемещение солдат под его управлением. Вот что представляет собой Купрум с цеплянием, удерживанием, с конвульсиями и нехваткой дыхания. Говоря о подобных энергии и движении, можно провести аналогию для сравнения Кокулюс индика и Купрум металликум. Это интересно. Я уже рассказывал. Тема Кокулюс такова. Я в машине, она движется очень быстро, на высокой скорости. Но мое тело, моя система и мой рассудок не могут адаптироваться к этой скорости жизни. Купрум не может ухватиться в этом трудности. Он сам по себе очень быстрый, не может схватиться. У Кокулюс наоборот. Я настолько медленный, летаргичный и вялый, что не могу ухватить, в смысле настроиться на ритм жизни. Так что, говоря об этих двух препаратах, можно сказать, что Купрум металликум и Кокулюс по уровню энергии находятся на разных уровнях. Здорово. Я помню случай Кокулюса, когда человек говорит, что он понимает все происходящее, но не может начать двигаться, не может начать действовать. Есть такая рубрика в репертуариуме в разделе «Mind», «Психика». После Купрума, извините, я вас прервал, вы хотели назвать второй препарат. Второй препарат, который может потерять сознание при кашле, это фосфорус. В данном препарате связка легкие-мозг тоже очень выражена. Из-за этой связи фосфор теряет сознание. Фосфор вообще является очень важным препаратом при потере сознания, при обмороках. Не только из-за истерических состояний, из-за разных причин. Фосфор очень чувствителен. Он может потерять сознание от физической боли. Может потерять сознание во время конвульсий.
Он может упасть в обморок ввиду сильной слабости и, будучи очень чувствительным, также от плохих новостей. И опять же, от внезапного страха, панической реакции. Вы знаете, рубрика «Паника» представляет собой не что иное, как внезапный страх. Фосфор – очень хороший выбор для потери сознания при кашле. Спасибо большое за комментарии к данным